Знаете, спор о моторных маслах – это самый бесконечный спор. Все постоянно спорят, какое масло лучше всего. Одни говорят, что одно, а другие другое. Но вот почему одно масло стоит 2000 рублей, а другое стоит 5, 6, 8 тысяч? В чем между ними разница? Все компоненты, из которых изготавливаются моторные масла. И показать на примере, чем же отличаются дешевые масла от хороших, настоящих синтетических масел. И как данные масла будут защищать ваш двигатель. Есть три проблемы, которые связаны с двигателями, и все они связаны с моторными маслами. Это высокотемпературное отложение, низкотемпературное отложение и трение, задиры. Те самые задиры, которые образуются на поршнях, на вкладышах и все остальное. И сейчас на данном двигателе я покажу вам все эти проблемы.